Короче, закончилось у меня, у, меня сало. Я его одна почти ела, Стивен там эту пару раз. Ну, не мав него, не нравится, но, но, не приученный. Так, если напомню, здесь кусочек, не напомню, то не есть. Ну, я ела. Я себе каждое утро отрезала 25-30 грамм кусочков хлеба. Это очень полезно для желчного. Ну, в общем, закончила сало, кажу, поехала, я везу вообще кусочек сала. И продавец за меня в ЧП всегда мне в подарок еще кусочек копченого сала. Ну, вот тут с тоже было классное. Ну, просто уже отрезав то, что я уже... Ну, все. Я же кричала, дайте мне соленого. А вот это вот кусочек, оно копченое. Я не люблю копченые. Они мне тыкают, и все. Я рыбу копченую не люблю я ж ему рассказала, что у меня канал. Я говорю, я ж, говорю, на камеру так смачно его плямкала. И говорю, у меня, ну, это, люди спрашивали. А он как почувствует, я тебе дам для рекламы, чтобы я еще вот это поплямкала. Та я говорю, я не буду ее есть, потому что капчоны. Что, что он на него прям настойчиво тыкнул мне? Чего никто не купил? чтобы я на камеру поила, вам вот так сделала, как вкусно. Я вкусно соленая. Ну попробую это копченое, может он тоже классное. Я могу зисты, чему так. Мне просто потом изжог, не изжога, а вот оно мне, блядь, я не знаю, вдрыгует этим копченым. Я не люблю. И рыбу копченую не люблю. И сало, и вот эти мясо копченое. Я не люблю вот эти копчености. Ну оно воняет, <laughs> воняет и все ну, не воспринимаем мой организм. Не могу так съесть малюсенький там. Вот. Да я могла без того сала обойтись, но я хочу борщ зажарить этим салом. А я как раз вчера закончилась, со а сотнями борща хочется. А мне-то хочется салом зажарить, именно салом зажарить. Вот. Вот это такие новости едем. Сейчас все заедем в Халфудс. Купим бурячка и капусты, хлеба. Хотела в него хлеб взять, у мужика. Ну, вот. А, в них, кстати, это, икра. Э, Пол килограмма икры замороженной, красной. Э, 40 долларов. Мне кажется, это дешево. Да я бы с той икры жила себе, и шой. а сейчас я буду прям ту икру, она мне не надо, эта икра. Че надо было взять, мужа? Вот На праздники там эти делать. Good. Caviar. I've had caviar, yes. You had, and you like it? Yeah. I did. I have not had good caviar. Ah, Vinko Lenda probably waskusna i kred. I would like to try it. How waskusna it was. I don't know what it was. or not I think back at the smokehouse, there we could buy really good caviar. Maybe do you want next time? Yeah, next time. Uh -huh. I thought maybe it'd be nice for Christmas, some caviar. Okay. Some crackers. Some... He said it's cheaper. Я не знаю, цены. He said. It's I'm not not looking for cheaper. He's got some really nice caviars in there. Uh -huh. Короче, ему пофиг, чем он cheap, cheaper, чем Чип... он чи cheaper, дешевый, чем он дешевый, он хочет пробовать хорошие игры. семочки, орешки всякие разные. Это корм для птичек. Ну, просто птичек кормить. Слушай, прям семочка. Это синяя, гляньте. Целая пачка она синяя. у солнечная, его на синяя. или надо бурячки, Такие бурячки возьму, поесть. Есть, что ли? Перец, капусточка, мята и укропчик. доставка. Праздничная доставка. И взяла себе суши. Uh, Что с такими я вижу? Все ходят в спортзале. Даже не знаю, как она открывается. Все да, для кофе? А, все? Хорошо. И вот такие. 30 долларов стоят. Тут, видите, ну можно пописать. И танцы, кушают, едят. Ой, холодно на улице. Все до дома? Uh, Такой яркий день сегодня и морозный. Буханка хлеба для борща. Я потом цены тупо напыщу. Потом маленький-маленький Пучочек э, мяты. Вот такие. Вот я помню даже, что стоит 3 доллара. Вот такие пучочек мятки. Вот там их 6 штучек. Что с ним он будет, знаю, делать? С мятой. Винный и добавит в йогурт. Йогурт не низкокалорийный. Ну, ладно. И этот. И будет такой соус с мятой в йогурт. туда лимонный сок, по-моему, такой вкусненький, такой кисло-освежающий. Для чего он будет? Бананчики. Он будет для вот этой морковки. Вот эта морковка Підварюється, потім в духовці запікається. така карамелізується зверху, вона красивая, і в этот соус макар еще вкусно. Ну, всі знають, чому таке любимо. Ми колись пробували в ресторані, спросили у шеф-повара, якщо він нам правильно признався. оце ж рецепт. Ну, воно все одно таке. Вони все одно падли, не кажуть, як вообще. А може інгредієнти там більш качественні. И мы с тех пор делаем дебуряк. буряк, бурячок, со борщ, бульон уже сварила с утра, капустинка, как по мне очень прекрасная, Такая, знаете, рыхлая, не плотно зимняя, а такая рыхлая, укропчика добавлю в церастивы ну, не ну я, скажи, я мне все равно сейчас лежать. Денчика на балкон выпустила. Он скажет, мне все равно, ну как бы не очень ему так, он чтоб и не надо. Ну если ты добавишь, то ладно, то добавлю. Вот это, по-моему, тоже 3 доллара. Вот это укропчика. Тут укропчика 14 грамм. Вот 3 доллара. Потом суши с халфутца. Это не из пабликс. На завтра, на утро будем. Это такие завтрак и суши. А чего мне напишут, сколько калорий? Написали, вот это 480 калорий. Ну ничего, нормально. Для завтрака буду нормально. Так, и опять виновник с торжества, торжества. Вот этот кусочек сала. Сейчас его взвешу. Кусочек, ну, короче, 280 грамм. И вот эти 280 грамм стоили 12 с копейками, ну, хай, 13 долларов. Это дешевле, чем куплять вот эту соломка там грамм 200, наверное. И, ви, и оно стоит 30 долларов. Даже 35 видела. Вот такие, вот такие манюнькие. Соломка называется. Те, кто в Америке живет, поймут. эта соломка по всем европейским магазинам. На сайтах можно и побачить. Я один раз взяла, она мне не понравилась, она была жесткая сала. А это мягусенькое, шикарное сало, по-хрисонски сделанное. Такой вот. Списочки, курочка. Я хочу сегодня больше зажарить. А вот этот кусок, ну блин, зачем ты мне упыхнул? Я не знаю, я говорю, не надо мне, он, я тебе в подарок. Не надо мне, я не еб копченое сало. Американец вообще его не буду Куда мне его деть? Если б можно было, я бы кому даже и подарила бы его, гляньте. Я тут режу кусочек. Я не люблю копченое сало. Чего он так настойчиво? Чепы все дома и все. Я тебе дам, чтобы ты попробовала. Ну окей. Вот так да, мне попробую, да. И достаточно. М -м -м, вкусная. Мягусенькая, шикарная. Солененькая в меру. Очень хорошая. Я не люблю копченое. Куда мне гудить? Ну куда мне ее гудить? Девочки, кто живет в Мариете? подъедьте, я вам отдам. Серьезно. Вкусное сало, ну для... зачем ты мне его тыкнул? Ну ладно. И все. Такая распаковочка. А вот это, вот это что надо. Вот это что надо. Это бабушке надо. Это вкусное. Вообще, не будет да. Как вот эти копчености? Все, девочки, всем пока, до новых встреч. Больше буду размусоливать.